Здравствуйте, друзья! Меня тут спрашивают иногда до сих пор, когда я рассказываю Димаш или даю послушать, или слушаю, видят неравнодушные люди, слава богу, такие есть, интересуются или просто проявляют уважение. Спасибо за уважение. Ну, спрашивают, а кто это Димаш? Ну, вы знаете нас, дорогих, этот вопрос, на который непременно будет ответ, который можно начать этот ответ, но закончить его не получается. У меня часто бывает проблема, когда я делаю видео, мне нужны какие-то краткие эпизоды, я заслушиваюсь и зависаю на каждом. И потому работа над видео растягивается иногда на час-два и на три. Друзья, мы знаем об этом. Потому делаю некоторые такие небольшие шорты определенных моментов. Кто ж такой Димаш? Да как же это можно охватить? Вот сделала прекрасная, дорогая ряд фильмов, где помещены тематические картины о Димаше, его мудрости, его юморе, его борьбе за мир, его милосердие и так далее, как человека, и голос, и его учение. Здорово, спасибо большое. Зовут ее, если не ошибаюсь, Лила Си. Конечно, благодарна всем дорогим, которые трудятся неустанно на благо истины искусства. Спасибо всем дорогим за фото, видео. И когда я ездила на концерты, более часто я всегда выкладывала репортажи и только радовалась, когда их используют другие дорогие. Простите меня, друзья, не совсем понимаю, почему надо водяной знак лепить прямо на видео. Ну, никогда этого не понимала, потому у меня так мало подписчиков, потому что со мной не согласны. Если мы не делаем карьеру себе на имени Димаша, дорогого артиста, если мы понимаем, что обращаются к нашим блогерским видео, чтобы видеть Димаша и слышать о нем, а не о нас самих, хотя сами мы тоже бывает интересно, но тогда мы должны делать видео о себе и не под названием о Димаше, а свое имя ставить в название блога, и тогда будут туда приходить именно к нам. Материал это не о нем лично, не его успехи, достижения, а Димаша. И ради Димаша мы приходим к блогерам. Это его слава, это его высота. Так что пользоваться ею для собственных каких-то выгод, я думаю, это не совсем корректно. Димаш этого не делает. Вы знаете, кстати, что только Димаш распределяет выгоду между своим каналом и каналом, кто публикует материалы о нем, используя фрагменты его выступлений. Конечно, не целиком, фрагменты. Именно его произведение. Я такое вижу первый раз. То есть распределение прибыли. Другие просто блокируют или не дают авторских прав. У Димаша именно на его произведение, с его канала, идет распределение прибыли. Он берет себе и дает тому, кто делает эти видео, не запрещая ничего делать. Когда действительно нельзя, потому что он участвует в каком-то мероприятии, где наложено табу на определенные видео, съемки и так далее. Это другой вопрос. Но сам он в своих видео, в своих собственных произведениях, где нет других заинтересованных лиц, он никогда не запрещает и распределяет даже прибыль. Это меня поразило, я просто это видела. Друзья, давайте учиться у нашего дорогого Димаша Кудайбергена милосердию и истинности того, что мы делаем, ради чего мы это делаем. Такой водяной знак прямо на лице, на теле Димаша, какой-то дорогой, который я сделала, это какой-то видео отрезок. Скажите мне, пожалуйста, зачем? Объясните, может быть, я чего-то не понимаю. Это продвижение собственного лейба? Или что это значит? Еще часто читаю, материал с моего канала не использовать. Или использовать только с логотипом. Или с разрешения. Особенно много это было у работника сцены, который, пользуясь своим положением и милосердием Димаша, построил целую индустрию, снимая Димаша, и запрещал пользоваться материалами своего канала. Но все равно все пользовались, естественно. Объясните мне, что это значит? Спасибо. Ну, это так, ремарка. Накипело. Кстати, вместе с маэстро Игорем Крутым приехали на свадьбу Роушан, конечно, приглашенный, и организатор концертов по России Хазри и его помощники. Возможно, нас что-то ждет. Не знаю, на какой территории, как, но не просто так. Это была встреча организована. Да, конечно, Игорь Крутой приехал отдать дань уважения. Он любит Димаша, Димаш любит его. Но было за этим визитом и за визитом организатора концертов по России что-то еще. Давайте надеяться, друзья. Я надеюсь. Я думаю, что все это уже в прошлом. Эти блогерские неувязки, ошибки и непонимание моментов. Надеюсь, что все уже сделали вывод. Все пересмотрели по поводу делания видео и запретов на него и так далее, чтобы дорогие пользовались. Я думаю, что все это в прошлом, друзья. Будем на это надеяться. Все равно у нас в нашем доме Диарс есть непочатый край работы. Но, друзья, насколько атмосфера стала более дружелюбной, чем была даже 5 лет назад. Слава богу, и это заслуга, конечно же, Димаша.
прежде всего. Ну и мы работаем над собой, правда же? Со мной многие могут не согласиться, что самозначимость блогера, который ведет репортажи о Димаше, надо все-таки как-то уменьшать. Ведь речь не о личности блогера, со всем уважением к этой личности, а о Димаше на этих каналах, посвященных великому певцу. У нас есть предпочтения одних блогеров, других. Это прекрасно, нормально, хорошо. И большое спасибо за поддержку. Без нее вообще ничего нельзя делать. Но здесь мы на канале, у нас есть тема. Любимый артист, и мы продвигаем его творчество, потому что оно несет истину, а через музыку несет истину в мир. Какую истину? Которую транслирует Господь Бог через свое слово. И каждый человек должен нести эту истину в рамках своих возможностей. Ну, Димаш, они огромный, колоссальный, бесконечный, если мы говорим о человеческих возможностях. Потому, друзья, я даже не знаю, что сказать о том, кто такой Димаш. Хотя, конечно же, знаю, и у меня много видео есть на эту тему подробных. И я буду стараться обдумывать момент, как лучше, емко и коротко говорить, отвечать на такой вопрос. А кто же это такой Димаш? Напишите в комментариях, что вы думаете. Самые краткие фразы. Кто это Димаш? Чтобы они не были избитыми, банальными, заевшимися, приевшимися. Какие это будут фразы? Спасибо, друзья, за поддержку. Да благословит во всех Господь. Благословит нашего любимого артиста, который объединил мир музыки, мир милости, мир милосердия в наших сердцах и сделал его, этот мир, непобедимым. Всех искренне обнимаю. До скорых встреч. Надеюсь побывать в ближайшее время на концерте Димаша и выложу, конечно же, информацию.